Кооператив – это добровольное объединение граждан, кооперативы, которые созданы для того, чтобы совместно путем взаимной помощи приобрести жилье без подтверждения дохода и без процентов. Такими законами регулируется это, конечно, в первую очередь закон о потребительском кооперативе Республики Казахстан и также закон о некоммерческих организациях. Все, других законов у нас нету основных. В каких случаях кооператив может закрыться? Ну, кооператив может закрыться, как и все, любая организация по решению самого собственников. То есть, допустим, собственники решили собраться, то есть невыгодно работать. Второе, конечно, в случае принятия закона. Также кооператив, конечно, может закрыться в случае банкротства. Но опять это все регулируется специальными законами. В данном случае это будет закон о банкротстве, где будет четко прописано, какова должна быть сумма обязательств, какие просрочки и так далее. То есть есть определенное пороговое значение, до пределов которых никого нельзя обанкротить. Чем регулируются кооперативы? Кооперативы регулируются прежде всего законом, конечно, о потребительском кооперативе, а также уставом самого кооператива. То есть устав – это главный документ самого кооператива. То есть всегда надо обращать на устав и внимательно его читать. В жизни бывают определенные форс-мажорные обстоятельства, допустим, это чрезвычайное положение, стихийные бедствия. Вот сейчас вот коронавирус, вот сами знаете, был введен режим ЧП в 2020 году президентом Республики Казахстан Токаевым. Поэтому такие обстоятельства относятся к непреодолимой силе, и в этом случае все действия договора, оно, конечно, приостанавливается, то есть стороны освобождаются от какой-либо ответственности за его невыполнение. И поэтому форс-мажорных обстоятельств никто не застрахован, как говорят, бывают пожары, стихийные бедствия, не дай бог, конечно, кому-то столкнуться. Поэтому, если такие возникают форс-мажорные обстоятельства, надо, конечно, объективно отнестись к ним, все это уточнить, и в этом плане всегда можно договориться. Здесь, конечно, нужно подходить без эмоций, стараться все это, все вопросы решаем путем переговоров. Если в договоре, конечно, прописано условие форс-мажора о том, что старые программы действуют, ну, скажем так, вот очень много есть случаев, допустим, вы получаете кредит под одни условия, потом кредитная ставка меняется, допустим, ставка Национального банка изменилась, она может повыситься, может понизиться, цены на них могут вырасти, могут измениться, зависит очень много факторов. У нас вот, сами знаете, уже сколько было финансовых кризисов, они отражаются на ситуации в стране. Вот, допустим, разрешили покупку недвижимости за счет пенсионных фондов. Сразу же цены выросли. То есть выросли, потому что у людей, посчитали продавцы квартир, появились лишние деньги. Но это не лишние деньги, вы их заработали, работая на работе, отчисляя свои 10%. То есть никаких предпосылок для роста цен недвижимости не было. Наоборот, государство хотело, чтобы за счет пенсионных отчислений люди получили больше возможностей для приобретения недвижимости, чтобы жилье стало доступным. Однако на рынке это поняли по-своему и резко повысили цены. И поэтому говорить о том, что продайте мне квартиру по старой цене, по старой программе, оно не будет соответствовать рыночным условиям. Это невозможно, потому что условия меняются. Сейчас рынок очень сильно меняется. И поэтому это необходимо учитывать и знать при заключении договора. Сейчас очень много возникло потребительских кооперативов по приобретению движимого и недвижимого имущества, и как же среди них опознать ложные кооперативы. Все здесь должно быть официально, все должно быть желательно на счет компании. Это первое, конечно, различие. Второе, обязательно должен быть договор, должно быть кооператив зарегистрирован в органах юстиции, сейчас это регистрирует НАО, правительство для граждан. Поэтому это второе. Третье, конечно, это наличие репутации у данного кооператива, срок его действия. Для того, чтобы вступить в кооператив, вы должны написать заявление, согласиться с тем уставом, который в этом есть в кооперативе, и оплатить вступительный взнос. То есть это обязательно оплачивать вступительный взнос. Также необходимо обратить внимание, что есть вступительный взнос, есть имущественный паевый взнос. То есть это необходимо различать. Часто в кооперативах вступительный взнос не подлежит возврату, то есть вы должны об этом знать и как бы иметь в виду. А паевый взнос, он подлежит возврату, поэтому различие между паевым взносом и вступительным взносом, есть у них различия, и они регулируются по-разному. Поэтому будьте внимательны, когда вы захотите, допустим, расторгнуть договор с кооперативом, то, подписав договор, вы, конечно, все эти условия соглашаетесь. Также
Бывает так, что пайщик умер, допустим, умер с каким-то причинам, тогда сейчас вот много людей умирает от коронавируса, конечно, и в этом случае наследники имеют право только на выдел доли умершего члена кооператива в соответствии с законом. Здесь вот человек должен вступить в наследство в течение 6 месяцев, и дальше уже нотариус будет определять наследственную долю, сколько от кого осталось. Часто возникает вопрос о кооперативе, допустим, вот мы ходили, как бы получили квартиру, первые люди, члены кооператива, а остальные, вот я вот типа последний и ничего не получу. Но здесь необходимо обратить внимание о том, что первые люди, которые получили квартиру, какую-то машину и так далее, купили, они ежемесячно оплачивают. И за счет этого возвратных инвестиций последние люди тоже получают свои взносы. Раньше была такая, знаете, черная касса, когда, вот, допустим, 10 человек собиралось, и один человек в месяц получал эти деньги. Но все каждый месяц скидывались. И ни у кого же не возникал вопрос, а почему, допустим, вот я вот сегодня скидываюсь 9 месяцев, а на 10-й месяц я типа не получу денег. Поэтому это такая же форма, скажем так, кассы, но только уже в рамках закона. То есть, допустим, если ты получил какой-то взнос, ты его ежемесячно оплачиваешь. Если ты ежемесячно, конечно, взнос не оплачиваешь, с тобой договор расторгается, купленная машина, квартира, она подлежит изъятию через судебные органы, либо добровольно. И эти деньги, вырученные от продажи этого имущества, конечно, будут распределены между оставшимися пайщиками. Также необходимо помнить, что участие в кооперативе возлагает не только право, но и обязанности. То есть право получить машину, квартиру, ну и какие-то определенные обязанности. Если вы обязанности как члены кооператива не выполняете, то вас могут исключить из этого кооператива. То есть необходимо об этом помнить. Потому что, здесь я хочу привести сравнение с работой. То есть вы работаете, вы должны приходить, допустим, в 9 утра, в 6 часов заканчивается ваша работа, условно говоря. И кооператив то же самое, как налоги с работы. То есть вы должны соблюдать определенные требования, то есть приходить на собрание, оплачивать взносы, выполнять требования исполнительного органа кооператива. То есть если вы какие-то требования своего кооператива не выполняете, то, конечно, вас могут исключить из кооператива, если вы не выполняете по уважительным причинам свои обязанности. Исключенному члену кооператива производится выдел его потребительского пая в порядке, установленном законом и уставом самого кооператива. Дальше, могут ли быть задержки выдачи имущества, допустим, автомашины, квартиры? Конечно, могут. Еще раз, могут быть форс-мажорные обстоятельства. Кто в этом виноват? Конечно, никто не виноват. То есть это произошел резкий скачок недвижимости. Необходимо отнестись ко всему пониманию и не думать так, что если вы вложили деньги, то все, конечно, вы получите. Необходимо помнить об ответственности за клевету, за оскорбление. То есть нельзя просто так кого-то оскорблять, клеветать. То есть, опять-таки, я понимаю, что у человека возникают эмоции, вот он находится в состоянии гнева, волнения, что его там, он ожидал одно, получил другое. Поэтому все необходимо взвешивать. Сейчас очень популярно в социальных сетях, СМИ, извинения людей, вы сами видите, то есть люди что-то натворят, кого-то побьют, оскорбят, а потом ходят, извиняются. Зачем так делать? Это, конечно, я считаю, неправильно. Прежде чем что-то делать, нужно несколько раз подумать. Поэтому соблюдайте закон, и все будет хорошо. У вас и у нас. Необходимо помнить, что сейчас вот за клевету административная ответственность, штраф, но есть другие последствия. Этим пользуются, допустим, в Америке широко. Это вред деловой репутации. То есть сейчас мы к этому идем. То есть, может быть, вам присудят небольшой штраф, но есть еще также ответственность за моральный вред, есть ответственность за нарушение деловой репутации. То есть это здесь сумма не ограничена, она может составлять и 100 тенге, и может составлять 1 000 000 тенге. Все зависит от человека, насколько он оценил свой причиненный себе ущерб. И, скажем так, с развитием социальных сетей сумма материального ущерба она может увеличиваться. Есть какие-то убытки понесла компания из-за этого, все это доказывается, есть аудиторские отчеты, бухгалтерские документы, все это вот делают. Сейчас вот я представляю интересы одного ресторана, и ресторан понес убытки порядка на 10 миллионов тенге. Вот сейчас у нас идет судебный процесс, мы доказываем о том, что прибыль ресторана после негативных публикаций уменьшилась на 10 миллионов тенге. У нас сейчас идет судебный процесс, пока он не закончился, но я думаю, мы его выиграем. Поэтому прежде чем что-то говорить, конечно, нужно подумать, посоветоваться. Конечно,
Все мы хотим минуту славы, хотим попасть в телевизор, сказать, вот я там, меня обманули, не досчитали, обокрали и так далее. Но все это должно быть документально подтверждено. И если действительно что-то обосновано, то я рекомендую лучше обратиться во внесудебный порядок. Прежде всего в СМИ, я еще раз говорю, это минута славы. Вас показали на канале, ваши новости актуальные будут максимум там, неделю, 10 дней, и все. Потом они уйдут вниз, потому что возникают новые новости. А вы останетесь ни с чем. То есть с вами расторгнут договор, на вас могут подать в суд, привлечь к ответственности за оскорбление, за клевету. И в итоге вы просто уйдете, скажем так, в минус. Хотя все это можно решить мирно. Кооперативы, я скажу так, очень хорошая вещь, очень актуальная на сегодняшний день. Это такая взаимовыручка. Сегодня вы помогаете другому человеку, завтра другой человек помогает вам. И в этом, конечно, необходимо немножко иметь терпение, потому что все может быть. Бывают очень такие дорогие квартиры, дешевые квартиры, и поэтому все зависит от вас. Вот я, допустим, вот лично знаю пример. У меня один человек купил машину путем паевого взноса потребительский кооператив. Очень хорошая машина, он где-то год ездил, она сейчас сломалась. Но в этом же кооператив не виноват, что машина сломалась. Человек сам выбирал себе машину, ездил, но сейчас он потратил на ремонт порядка 300 тысяч тенге. Но продолжает ездить на этой машине, очень доволен, восхваляет свой кооператив. То есть благодаря кооперативу он смог купить машину, от которой мечтал где-то 3 или 4 года. То есть эта мечта его осуществилась. Поэтому с помощью кооператива мы можем приблизиться, скажем так, к своей мечте, к своим желаниям намного ближе, потому что участие в потребительском кооперативе позволяет эти пороги, скажем так, вашей кредитоспособности, оценки вашей кредитной истории немного снизить. Все зависит от вас лично, поэтому я считаю, что будущее все-таки за потребительскими кооперативами.